На ремонте вот такой ночник, скажем так, в виде камина. Вот. По неисправности не включается. Здесь, значит, есть USB разъем. Вот он. Но на камеру, думаю, не видно. Если хорошенечко присмотреться, то здесь один корпус от разъема. Внутри там нет ничего. Вообще. Вот. То есть он может работать от батареек и может работать от зарядки для телефона. Значит, что мы сделаем в этом случае? Разъем пока что оставим в покое. Разъем то разъем. Значит, берем лабораторный блок питания. Значит, 3 батарейки 4,5 вольт. Так, хорошо. Хорошо. Так. Так, а на камеру видно там, что я тут творю? Видно. Так. Еще меньше. Ну, вот где-то так. Получается, что у нас так? Номинальный ток много. Вдруг коротыш. Пол-ампера хватит. Так. Это минус, это плюс. Отлично. Включаем минус и включаем плюс. Вот. Он даже у нас уже хочет засветиться. Вот так вот. Он у меня включен, да? Ага. Ну вот, он уже работает. Да. Вот. Но это то, что касается батареи. 0,12 ампера потребляет. Ну, светодиоды, да, там номинальный ток будет небольшой. Хотя, смотря какой светодиод, да, есть, потребляет довольно-таки приличный ток. Вот. Но батарейки батарейками, то есть от батареек он работать будет. Если вставить батареечки, то он заведется, будет работать. Но от USB разъема он работать не будет. Почему? Потому что он там отсутствует. Здесь от него остался один корпус. Вот он. Ну что в этом случае? Нужно разобрать его. Вот. И поставить USB разъем. Ну, либо какую-то свою схему внедрить. Что-то, одним словом говоря, надо придумать, скажем так. Либо штатный поставить, либо что-то, либо упростить себе жизнь по ремонту. Можно в этом случае внедрить и свою схему. Ох, ничего себе, как тут все серьезно. Вот он, разъемчик. Да, проводочки такие. Вот оно. Значит, откручиваем мы его. Откручиваем. Вот так вот. И что мы видим? А вот он разъем. Его выломали. Ну, можно будет, конечно же, припаять что-то подобное. И все. Не городить городушки, припаять разъем, да и все. Такой вот. Ну, я думаю, да. Тут там множество вариантов. Можно другой разъем поставить. Вот, допустим, вот под такой штекер там и так далее и тому подобное. Тут вариантов множество на самом деле. Там, ну, я думаю, что проще всего поставить это, да и все.